Уже в течение 12 лет мы дает медицинскую помощь жителям Корабельного района. Мы все помним, как в 2013 году отсоединили именно вот терапию, сделали семейную медицину, педиатров забрали от больницы в то время еще. И за это время я хочу сказать, что ну, мы достигли определенных результатов. У нас работают 37 врачей. 75 медсестер. Ну, сейчас, конечно, некоторые уехали и за границей с началом военных действий в 22 году. Потому что не мне вам рассказывать, что больше всего страдал корабельный район. Но в то же время практически почти все люди, наши безработники, остались на своих местах и оказывали, даже под этими всеми взрывами, ходили на работу, оказывали медицинскую помощь нашему населению. До войны у нас было 58 тысяч населения на декларации, сейчас осталось 51 тысяч. То это говорит о том, что 7 тысяч, может быть, и больше уехало, но мы не развивали декларации. Вот, а 7 тысяч мы потеряли из-за того, что люди эмигрировали или эвакуировались в западной области Украины. За это время мы продолжали развиваться. У всех, наверное, у вас есть декларации с семейными врачами. Может быть, ну, не всегда кто-то бывает доволен оказанием той медицинской помощи, которая есть. Но ну, не все зависит, конечно, именно от желания наших медиков что-то сделать. Сейчас у нас в городе задумали реформу. Наш центр хотят сократить, прекратить его деятельность. Городской наш мэр и управление охраной здоровья. Николаевская решила оставить из семи центров два центра. К второму центру, который на, на космонавтов присоединить наш седьмой центр и присоединить первый центр. Вот. А к третьему центру, который уже старого жд вокзала, подсоединяем четвертый, пятый и шестой. Вот. Низкий свет. Низкий свет. Близкий Нет, свет. свет. подождите, подождите. Вы подождите, я вам просто расскажу. Понимаете, подсоединить потому что Министерство охраны здоровья находится у нас в Киеве. И мы не страдаем от того, что они там. Управление охраны здоровья на Большой Морской находится, и мы тоже не страдаем, что они там. Присоединение – это не значит ликвидация тех амбулаторий, которые здесь. Для населения корабельного района ничего не меняется в плане получения медицинской помощи. Потому что, ну, как часто вам надо идти к директору, или к саму директора, или каким-то там зам по экономике, допустим, главный бухгалтер. Население с ними не контактирует. Население контактирует с врачами и медицинскими сестрами. Все амбулатории наши четыре, которые находятся здесь в Корабельном районе, все остаются на своих местах. Все врачи и медсестры остаются на своих местах. Регистраторы, санитарки, все, кто работает у нас здесь, все остаются на своих местах. Декларации не исчезают. Только этого не будет меня как директора. А вместо меня будет директор, допустим, который сидит там на космонавтах. Ну, на вас это на медицинском обслуживании никак ничего не скажется. Вы понимаете? Совершенно. Поэтому надо людям объяснять, что даже уже разговор уже идут, все слышат, что будет объединение такое. С чем связано это объединение? Объединение связано с тем, что в связи с я вам объяснила, сколько потерялось декларации, да? сколько уехало врачей. Мы еще в хорошем положении. У нас нет дефицита финансирования получаем, в принципе так же, как мы получали в 2024 году и в 2023 году финансирование от Национальной службы охраны здоровья. У нас все наши сотрудники своевременно получают авансы зарплату. Мы вкладываем определенные деньги для того, чтобы развивать дальше обслуживание, чтобы в каждом кабинете врача семейного есть электрокардиограф. В каждом кабинете семейного врача есть пульсоксиметр, тонометр, такие глюкометры, которыми можно определить сахар. Тест-полоски для людей, которым надо определить, допустим, если подозрение на э, инфаркт, можем э, анализ делать, быстрый тест на тропонин. То есть все это есть, и мы продолжаем развиваться, все это закупать за деньги. Но часть центров города остались в дефиците, потому что ушли декларации, уехали люди, повольнялись врачи. И они сейчас, им нечем платить зарплату даже своим сотрудникам. Отправляют людей в отпуск за свой счет, сокращают, переводят на пол ставки, на 0,75 ставки. То есть, вы понимаете, что такое разница, если, допустим, там вот четвертый центр в городе возле Ингульского моста получает каждый месяц на 500 тысяч меньше? Значит, действительно, содержать тех и содержать в том объеме просто свое медицинское предприятие, они не в состоянии. Поэтому ну, решили, подумали, наверное, что-то посчитали, как-то определились, решили объединить верхушку. Понимаете, это все равно, допустим, если сократят городское управление охраны здоровья, а станет руководить областное. Что изменится для населения города? Ничего не изменится. Для нас главное, чтобы развивалось медицинское обслуживание.